Дрион покидает Землю. Автор Александр Лом. Часть 1. Инженер Искра. Я не ждал его. Он пришел неожиданно. Назвал себя инженером Вацлавом Искрой. И тут же, задыхаясь, объявил, что хочет сделать очень-очень важное сообщение. Я, разумеется, спросил, почему он выбрал для этого именно меня. Старик ответил, что по роду своих занятий я подхожу ему больше, чем кто-либо. Другие могут не поверить, высмеять и даже, пожалуй, не дослушать до конца. Я пригласил гостя раздеться и пройти в комнату. Был ранний зимний вечер. Я сидел дома в полном одиночестве, и мне было немножко грустно. Пусть старик побудет, пусть расскажет. Я налил ему стакан крепкого горячего чаю и приготовился слушать. Вначале он что-то бессвязно бормотал о своей травме, то и дело поднося дрожащие пальцы к ссадине на виске. С немалым трудом я разобрал из его слов, что он ушибся дома, поскользнулся и упал на угол стола. Придя в себя, он вдруг все вспомнил. Вспомнил давнишнее, случившееся 40 лет назад, но очень-очень важное, и понял, что об этом нужно рассказать. Причем немедленно, не откладывая, пока память вновь не изменила. Мой московский адрес у него был. Он еще год назад узнал его в одной из редакций. Собирался навестить меня совсем по другому делу. Да все как-то откладывал. И вот теперь этот адрес пригодился. И он сразу пошел ко мне. Благо тут совсем близко. Он живет от меня через улицу. Произнеся вступительную речь, старик заметно выдохся и на некоторое время умолк. Я осторожно спросил его: «Вы, должно быть, пережили что-то очень тяжелое и страшное?» Инженер Искра встрепенулся. «Страшное? Нет, не то слово. Невероятное. Так будет правильнее. 40 лет прошло. Прошла вся жизнь. Я только теперь вдруг вспомнил. Когда все расскажу, вы поймете». Он снова умолк. Я смотрел на него с некоторой настороженностью и не спешил с вопросами. И тогда, собравшись силами, инженер Искра стал рассказывать. Погружаясь в воспоминания, он становился все спокойнее и спокойнее, и речь его понемногу наладилась. Задолго до Второй мировой войны я приехал в Советский Союз. В конце 20-х. Бурное, замечательное время. Стройки, стройки, стройки. В Советскую Россию тогда приглашали иностранных специалистов. Я тоже отправился по контракту на 2 года. По специальности ведь я геолог. Сколько интересных экспедиций. Урал, Сибирь, Дальний Восток. Но мой рассказ относится к последней, в Среднюю Азию, в предгорье Алайского хребта. Задача была не из простых. Найти близ шурабских угольных копий железную руду. В те годы железо для России было так же важно, как хлеб. Да, это был 1929 год. Представьте себе меня 40 лет назад. Я не был тогда таким обрюзшим толстяком. Мне было 26 лет. Молодость, задор, жажда деятельности и приключений. А теперь постарайтесь представить Алай. Могучий горный хребет, связанный с Памиром, немало ему уступающий по высоте своих пиков. Величественное и дикое нагромождение скал, уступов, обрывов, ущелий. И над всем этим шапки вечно белых вершин, рисующихся в небе на такой высоте, что не знаешь порой, горы это или тучи. И вот в этом первозданном хаосе, где вода зачастую ценилась на вес золота, где кишели скорпионы, тарантулы и прочая нечисть, где в то время запросто еще можно было нарваться на остатки басмачей, вооруженных английскими карабинами, где жестокость южного солнца доходила до 40 градусов в тени, в этом страшном и вместе с тем прекрасном аду нам пришлось работать. Состав нашей группы был невелик, всего 17 человек. Начальником у нас был инженер Плавунов Николай Федорович. Высокий такой, богатырского сложения, голубоглазый блондин с окладистой золотистой бородой. Было ему 48, но выглядел он гораздо моложе. Затем дочь Плавунова, студентка Наташа. Еще студент Юра Карцев. Вот это был парень. Сгусток солнечной энергии, а не человек. Немножко нескладный и слишком худой. Чернявый, но зато какой умница, какой отличный товарищ. Но потом, значит, качество второго инженера-геолога. Это разведгруппа. 6 человек охраны, и при них командир серьезный парень лет 23 Петр Лапин. Дальше местные жители. 4 погонщика Ишаков и проводник Ханбек Закиров с 10-летним сынишкой Расулом. Не с кем было проводнику оставить мальчика дома. Вот он и таскал его с собой по горам. А бесенку Расулу это было только на руку. Все взрослые его баловали и называли не иначе, как Расульчиком. Да, 2 месяца бродили мы среди пустынных краснобурых гор. Карабкались на утесы, проникали в глубокие ущелья.
пока нам удалось наконец найти богатое железорудное месторождение. А я за это время... Да что уж там, я за это время успел по-настоящему влюбиться в Наташу Плавунову и успел даже объясниться с ней. Короче говоря, Наташа стала моей невестой как раз к тому времени, когда мы разбили лагерь у подножия Черной горы. Инженер Искра увлекся и рассказывал долго, до глубокой ночи. Я слушал его с интересом, но чем дальше, тем тверже укреплялся в мысли, что странный гость рассказывает мне либо какой-то свой чудовищно бредовый сон, либо историю специально для меня сочиненную. Но я ничем не выразил своего неверия, а старик, закончив повествование, совсем успокоился и ободрился. Попросив на прощание, чтобы я обязательно все записал, он заторопился уходить. Мое предложение проводить его до дому он решительно отклонил. Я добросовестно записал рассказ инженера Вацлава Искры. Позже, присоединив к рукописи кое-какие полученные от него документы, я сложил все в синюю папку и упрятал на самое дно ящика в своем столе. Шли годы, и я все реже вспоминал о странном госте и его удивительной истории. Сам он вскоре после визита ко мне тихо скончался в больнице от кровоизлияния в мозг. Мне не хотелось передавать рассказ инженера Искры гласности. Я был уверен, что в нем нет ни грамма правды. Но прошло 5 лет, и вдруг произошло событие, настолько глубоко потрясшее меня, что я разом изменил свое отношение ко всей этой диковинной истории. Это событие... Впрочем, об этом событии потом. Сначала рассказ Искры. Рукопись, хранившуюся в синей папке, мне пришлось значительно сократить, обработать, придать ей форму небольшой повести. В силу этого я излагаю рассказ инженера Искры не от его имени, как было мною записано, а в третьем лице, опустив многочисленные подробности об успешных геологических изысканиях в рудном деле Черной горы. Я начну прямо с того, что в горы пришла весна. Находка Петра Лапина. В горы пришла весна. На угрюмых пустынных склонах там и сям заолели ковры тюльпанов, зазеленели лужайки овсюга. В середине апреля солнце уже шло в силу. В полдень все обитатели маленького лагеря спешили укрыться в спасительной тени палаток. Отдыхали геологи, успевшие с утра наполнить не один мешок рудными образцами. Отдыхали погонщики, уже сгонявшие ишаков на водопой к бурной горной речушке в 3 километрах от лагеря. Лишь небольшой отряд красноармейцев под командой Лапина неутомимо объезжал дозором окрестные горы. Но вокруг было тихо, безлюдно до изумления. Вероятно, Абдулла Худаяр-хан, предводитель изрядно уже потрепанной, но все еще опасной банды басмачей, не проведал пока, что к Черной горе проникли отважные советские геологи. Однако тишина в горах не приносила успокоения. Она казалась обманчивой. Настроение у обитателей лагеря было тревожное. Вот уже 2 недели прошло, как в Шурап уехал проводник Закиров. Увез первые наброски карт, первые рудные образцы. Неделю назад он должен был вернуться и привезти караван с новым запасом продовольствия, со свежими газетами и дополнительным оборудованием. Почему его нет? Что случилось? Однажды полуденный отдых в лагере был неожиданно нарушен. Искра, живший в одной палатке с Юрой Карцевым и маленьким Расулом, слегка задремал. Сквозь густую пелену дремоты до него доносились голоса его беспокойных соседей. Юра донимал Расула расспросами про отца. А мальчик возмущался и отвечал горячо, чуть ли не со слезами в голосе. «Ты, Расульчик, не можешь знать, что у твоего отца на уме», — говорил Карцев. «Вот ты сам признался, что он знаком с Худаяр-ханом. Признался ведь?» «Мой ата красный джигит», — тонким голосом кричал Расульчик. «Мой ата не так знаком с Худаяр-хан, как ты думаешь. Мой ата стрелял бандит Худаяр-хан. Аркан на шею кидал. Вот как знаком. Только бандит ушел. Стрелял лошадь мой ата и ушел. А он что, один с Худаяр-ханом воевал?» «Зачем один? Красный отряд командира Исмаилбеков знаешь?» «Да, слыхал про Исмаилбекова. Мой ата был красный джигит у Исмаилбеков». «Да кто тебе об этом говорил?» «Мой ата говорил». «Заладил ата. Отец тебе и соврать мог». Такое подозрение вконец расстроило Расульчика. «Ты дурак, Юрка. Большой, умный, в большой школы ходишь, а дурак. Мой ата никогда не врать. Мой ата красный джигит. Ты сам, Юрка, басмач». В это время до спорщиков донеслось частое цоканье конских копыт, и оба разом умолкли. Расульчик с криком «Это ата приехал! Мой ата!» пулей вылетел из палатки. Юра тоже высунулся наружу, чтобы узнать, в чем дело. Он растолкал Искру и сказал: «Петька Лапин принесся. Совсем коня загнал. Пойдем, Вацлав».
Через минуту они вслед за Расульчиком вошли в палатку Плавунова. Лапин еще не докладывал. Он жадно пил воду из железной кружки. Напившись, вытер рукавом гимнастерки красное от загара лицо, скрутил из махорки цигарку и закурил. «В чем дело, Петр Иванович?» – не выдержал Плавунов. Лапин захлопал совершенно выгоревшими белесыми ресницами, заговорил неуверенно. «Говоря по правде, Николай Федорович, и сам не знаю. Еду это я, на горы посматриваю, нигде ничего, только ящерки шныряют. На небо глянул, такая синева, аж глазам больно. И тут смотрю, белая точка, думал, в глазах заребило. Проморгался, не исчезает, ползет по небу. А на птицу вроде не похоже. Навел бинокль. Ах ты, мать моя, знаете, что я увидел? Да уж не иначе, как бумажного змея, которого худой Архан запустил для нашего удовольствия, попытался сострить Юра. Но Лапин даже не посмотрел в его сторону. Остальные ничего не сказали, ожидая разъяснений. «Я увидел белый шар», – торжественно проговорил Лапин. «Шар? Какой шар?» – удивился Плавунов и быстро переглянулся с Искрой. У них одновременно возникла одна и та же мысль. От жары еще не то бывает. «Не переглядывайтесь, я не спятил», – веско проговорил Лапин. «Я увидел круглый белый шар, и он не пролетает над нами, а спускается. Похоже, что приземлится где-то вблизи лагеря. Я приказал Егорову с ребятами следить за этой штукой, а сам сюда. Ну что ж, пойдем и мы поглядеть». Прихватив с собой бинокль, Плавунов вышел из палатки. Остальные высыпали за ним. Расульчик вертелся под ногами, дергал всех за рукава, спрашивал, какой шар, зачем шар? Пройдя через лабиринт огромных каменных глыб, громоздившихся у подножия Черной горы, они взобрались на площадку, на которой был устроен загон для скота. «Вон там», — Лапин указал рукой вверх. В самом деле, на фоне чистейшей синевы полуденного неба даже невооруженным глазом можно было рассмотреть маленький белый шарик. Он искрился в лучах солнца, словно был вылеплен из снега. Плавунов долго рассматривал шар в бинокль. «Ничего не понимаю», — сказал он, наконец, пожав плечами, и передал бинокль Искре. Но Искра тоже не смог высказать никакой догадки. Биноклем завладела Наташа, а Юра попросил у Лапина. Эти глядели долго, пока не раздался крик в конец обиженного Расульчика. «Мне тоже надо, я тоже хочу смотреть такой белый шарик». Ему тотчас же сунули сразу 2 бинокля. И он успокоился, повесив один на шею, а другой прижав к глазам. «Ваше мнение, комсомольцы?» – спросил Плавунов. «Непонятное явление природы», – задумчиво сказала Наташа. «Само-то явление природы», – проворчал Юра. «Мне, товарищи, эта штуковина решительно не нравится. Закиров пропал, а над лагерем появляется этот шар. Здесь пахнет чем-то нехорошим. Гондолы при шаре нет, значит, людей нет. Но чем он начинен, мы не знаем. По-моему, когда он приземлится, его надо просто расстрелять из винтовок». «Погодите, товарищи, не горячитесь», – сказал Плавунов. «Шар непонятный, но стрелять в него мы пока не будем. Не думаю, что он опасен для нас. Скорее всего, он выпущен с какой-нибудь научной целью. Отдых сегодня отменяется. Одевайтесь и седлайте коней. На всякий случай возьмем с собой оружие». Просто белый шар. Когда вооруженные всадники прибыли на высокое горное плато, расположенное в километрах в 2 от лагеря, загадочный шар был уже не более чем в 100 метрах от поверхности земли. Здесь их встретил отряд охраны, которому было приказано не спускать глаз с непрошенного гостя. Выбрав удобную позицию, Плавунов приказал спешиться и укрыться за валунами. Шар спускался все ниже и ниже, медленно, словно нехотя приближаясь к земле. Теперь было видно, что размеры у него довольно внушительные. Он был прекрасен в своей безукоризненной белизне и в абсолютном совершенстве своей формы. Великолепный, гладкий, сверкающий шар, без единого рубчика, шва или пятнышка. Люди смотрели на него молча, как зачарованные. «Хорошо, что нет ветра», – тихо, как бы про себя проговорил Юра. «А то бы мы его только и видели». «Ты же его расстрелять собирался», – отозвалась Наташа. На них тотчас же зашикали. И тут же, словно в ответ на опасения Карцева, со стороны белоснежных горных вершин повеяло свежим ветерком. По зеленой лужайке, поросшей овсюгом, пробежали быстрые волны. А шар? Он даже не вздрогнул, не покачнулся, словно ветер не имел к нему никакого отношения. «Видали? Ветер ему, оказывается, нипочем», — крикнул Юра, но на сей раз ему никто не ответил. Шар опускался прямо вниз, как бы в заранее намеченный пункт. Вот он коснулся лужайки, мягко оттолкнулся от нее, снова плавно опустился и, наконец, затих. Замер в полной неподвижности. Люди за валунами молчали и смотрели на шар во все глаза. И тут раздался звонкий голос Расульчика.
«Приехал, приехал, вон какой красивый!» Этот возглас восхищенного мальчишки заставил людей очнуться. «Ну что ж», — сказал Плавунов самым обыденным голосом, — «наш гость себя ведет вполне прилично. Пойдем посмотрим на него вблизи». «Не все, разумеется. Вы, Петр Иванович, со своими бойцами оставайтесь в укрытии. Ты, Расульчик, тоже останься. Да и тебе, Наташа, не стоит ходить». Расульчик надулся, но возражать не посмел. Зато Наташа так и вскипела. «Ну уж нет. Ты, папа, идешь, Вацлав идет, а я оставайся, я тоже иду». С этими словами Наташа первая покинула убежище за валунами и решительно направилась к шару. За ней бросился Искра. Вслед за ним Юра Карцев. Плавунов оказался последним, но ничего не сказал и лишь сокрушенно покачал головой. К шару подошли вместе и остановились перед ним в шагах в 10. «Вещь крупная, что и говорить», — заметил Плавунов. «Метров 12 в диаметре, а то и больше. Но зачем он?» Все подавленно молчали. На Искру вид шара произвел странное впечатление. Он почувствовал вдруг совершенно беспричинную тревогу и тоску, словно в предчувствии какой-то ужасной, непоправимой беды. По спине его пробежал мороз, волосы на голове зашевелились, страх сдавил горло. Но одновременно им овладела паническая боязнь показать себя перед Наташей трусом. Страшным усилием воли он заставил себя стоять на месте. Искре в голову не пришло, что подобное же состояние охватило и всех его товарищей. Но никто не хотел признаться в этом, стыдясь перед остальными за свою трусость. Так они стояли, не решаясь пошевелиться, боясь заговорить, чтобы не выдать себя дрожью в голосе. Вдруг Искра почувствовал, как руку его сжали холодные тонкие пальцы. Это была Наташа. «Не страшно, Вацлав, уйдем отсюда», — шепнула она ему. Не сказав ни слова, Искра взял Наташу за руку и повел обратно к валунам. За Искрой и Наташей, чуть помедлив, ушел и Юра Карцев. А Плавунов еще целые 2 минуты стоял перед шаром в полной неподвижности. Этот сильный, бесстрашный человек был поражен, возмущен, обнаружив в себе такую низменную черту характера, как трусость. Он старался подавить страх, изгнать его из сердца, но все усилия его оказались напрасными. Страх сломил его волю и разрастался в его сознании, угрожая превратиться во что-то чудовищное. Еще несколько секунд, и Плавунов завопил бы от ужаса и обратился бы в позорное бегство. Но он не стал этого ждать. Решительно повернувшись, он быстрыми шагами, едва сдерживаясь, чтобы не побежать, двинулся к валунам. Искру, Карцева и Наташу он нашел здесь, в нормальном состоянии. Их лица не выражали ничего, кроме изумления и естественной взволнованности. Это еще крепче убедило Плавунова, что никто, кроме него, не испытал возле шара страха, и убеждение это вместе с глубочайшим презрением к себе самому толкнуло его на целый ряд роковых ошибок. Странности начинаются. Кругом по-прежнему царили покой и тишина. Все так же блистало горячее солнце на чистой небесной лазури. Все так же дремали в его лучах безмолвные горные великаны. Страх миновал, и люди смотрели теперь на удивительный шар с одним только жадным любопытством. В это время на плато прибыли замешкавшиеся в лагере погонщики. Они пустили своих ишаков лакомиться побегами овсюга, а сами направились к шару. Плавунов замахал им рукой, крикнул «Сюда, сюда!», но таджики то ли не поняли его, то ли сделали вид, что не слышат. Они несколько раз обошли вокруг шара, хлопая себя по ватным халатам и оживленно о чем-то переговариваясь, и лишь потом направились к валунам. Вожак погонщиков, веселый, чернобородый Мирза Икрамов, единственный из 4, говоривший немного по-русски, приблизился к Плавунову с озабоченным видом и сказал: «Ты, начальник, умный голова, зачем ходил сюда? Такой большой, нет, хорошо. Бросай надо, шайтан сидит, злой шайтан». «Ну что ты, Мирза, какой еще шайтан? Успокойся и своим скажи, что бояться нечего. Никакого шайтана нет», — ответил Плавунов устало. Он вцепился рукой в свою великолепную бороду и глубоко задумался. «Что же будем делать, товарищи?» — спросил он наконец. «Давайте пальнем в него разок», — снова предложил Юра, которому шар решительно не нравился. «Нельзя», — резко ответил Плавунов. «Мы должны обращаться с этой находкой осторожно. Я считаю так, если шар оставить здесь, мы наверняка его потеряем. Пусть он не реагирует на легкий ветерок, но ветер посильнее обязательно унесет его. А здесь недалеко до границы. Шар может попасть в Индию, Китай или Иран. Будет ли это правильным? Думаю, что нет. Предлагаю поэтому доставить шар в лагерь и там его надежно укрепить». «Ну как вы думаете доставить его в лагерь?» – спросил Искра.
«Да ведь он совсем легкий», – вскричал Лапин. «Его можно катить, толкать, все что угодно. Давайте, Николай Федорович, я с моими ребятами займусь этим. Мы его в лагерь перетащим». Тут в разговор снова вступил Мирза Икрамов. «Ты, начальник, слушай, как карасо делай. Бери дзыгит, иди лагерь, делай веревка. Аркан крепкий делай, место карасо делай. Этот белый шайтан мы таскал. Мирза таскал, Ахмед таскал, Ибрагим таскал, Рашид тоже таскал». Он показал на себя и на всех своих товарищей по очереди. Плавунов посмотрел на Лапина. «Можно им доверить такую работу, Петр Иванович?» «А что, пусть тащат, раз им так хочется. Мужики здоровые, управятся. А мы в самом деле приготовим пока место». Получив согласие начальника, Мирза Икрамов двинулся со своими товарищами к шару. Плавунов, почувствовавший вдруг какую-то смутную тревогу, хотел уже было крикнуть им, чтобы они не трогали шар. Но увидев, как легко и ловко они принялись за работу и с первого толчка передвинули белую махину на несколько метров, промолчал и велел Лапину отправляться с остальными в лагерь. Сам же он еще некоторое время наблюдал за работой погонщиков. Катить шар оказалось невозможным. По-видимому, в нем был все же какой-то центр тяжести, не позволявший ему переворачиваться. Но зато его без труда можно было приподнимать и толкать. Догадливые погонщики так и поступили. Убедившись, что они действительно справятся со своей работой и что шар им ничем не угрожает, Плавунов сел на коня и тоже поехал в лагерь, оставаясь в глубокой задумчивости. В лагере уже шла работа по подготовке места для таинственного пленника. Приняв в ней деятельное участие, Николай Федорович немного успокоился. Прошло больше часа. Веревки уже были заготовлены, в расселены между камнями вбиты крепкие колья, а погонщики с шаром все еще не появлялись. Плавунов стал нервничать. И так из-за этого шара нарушен сегодняшний график. «Расул!» Пробегавший мимо Расульчик обернулся и охотно приблизился к начальнику. «Сбегай, голубчик, вон к той скале до поворота и посмотри, не видать ли Мирзы Икрамова с шаром». «Бегу, начальник!» — весело крикнул Расульчик и во весь дух пустился к скале. Он добежал до выступа и скрылся за поворотом. Прошла минута, вторая. У скалы снова сверкнула яркая тюбетейка Расульчика. Он бежал обратно еще быстрее, словно за ним кто-то гнался. Остановившись перед Плавуновым, мальчик выпалил: «Белый шар видно, начальник, люди нигде не видно, люди совсем пропал». Услышавший это донесение Лапин подозвал своего помощника Егорова. «Возьми-ка ты, Егоров, ребят, и ступай помочь этим ротозеям». «Есть, товарищ командир». Егоров кликнул 5 бойцов и быстрым шагом повел их туда, где по неизвестной причине застрял шар. Минут через 10 после этого из-за выступа скалы сверкнул белый круглый бок. Егоров с товарищами легко толкали вперед почти невесомую серебристую громадину. Когда шар был водворен на отведенное для него место, Егоров подошел к командиру. «Ну что там с ними? Где они?» – спросил Лапин. «Они, товарищ командир, бросили шар и улеглись отдыхать. Забрались в тенечек под скалой и спят. Я Мирзу растолкал, а он только один глаз приоткрыл и говорит, как с пьяну: совсем злой шайтан. И тут же снова повалился на бок и уснул. Так и остались там». «Странно. Пойду сам на них погляжу. А ты, Егоров, займись с ребятами укреплением шара. Накиньте на него веревки, привяжите к кольям, да покрепче. А потом поставь возле него часового с винтовкой, чтобы никого к нему не подпускал. Ясно?» «Ясно, товарищ командир». Искра, слышавший весь этот разговор, вызвался идти вместе с Лапиным.